реанимационное отделение бсмп поступил гражданин в бессознательном состоянии 82 -го года рождения после оказания медицинской помощи ему была удалена селезонка и в ходе чего данные ведомости были внесены в единый реестр досудебных расследований начато уголовное производство по статье 121 части 1 уголовного кодекса украины После чего личный состав Заводского дело был ориентирован на раскрытие данного тяжкого преступления. Сотрудниками уголовного розыска буквально на следующий день были уже установлены лица. Суть конфликта произошла из-за еще одной посетительницы, которая находилась на этой летней площадке. И нашему подозреваемому не понравилось ее поведение. Он начал как бы к ней применять физическую силу а потерпевший заступился за эту женщину. Из-за чего, после чего, как бы, и получил телесное повреждение указанное. Ребята очень постарались. Я им благодарна. Спасибо им огромное. Если не они, я могла потерять сына. Я бесконечно им благодарна. И преклоняюсь. Низкий поклон их матерям, что они воспитали таких сыновей.